Нет, подожди. Подожди, кто подавал? Кто подавал? Ты? Я? А я еще так делаю. 6-4. Нет, я поступил 5-5. Не 4-4. 6-4. Не выходишь, что мы сюда не направляемся. Ну, блин, надо это его. 7-4. Зачем ты руку вниз опускаешь, потом бьешь снизу? Чисто племянник. Смотри. Давай. 0-2, 1-1. Ну как это можно не попасть, а? Куда ты так идешь? Прижадово бесишь, куда? Бесишь, бьешь, тупо. Чё, да что, напрыгался, да? А что делать? Научился? Гадости летят. Оставаться? 4-2? Гадости летят, не пойму. Получи, как ты боролся. 5-2. Да, Ёшка, как не попал, а? Уже все черпом, просто руку держал. Не давай всего. И 6. За каждое очко 6-4. Да елки-паталки, Костель! Да ну почему так? Почему так? Мне нравится.
Давай, давай. Вперед. Да ёпта, ты, Костя. Давай, давай.